Владик! Владик! Де? Спи тогда так. Ух ты, ё-моё. Ох, ё-моё. Смотри, перевернулся. Я без понятия, для кого это был. Она, может быть, просто забыла. О! Себе. Fucking shit, man! Хуярим в автомобиле, пассажиры шары залили на автопилоте. Тоже простите. Сейчас опа. День рождения есть, спешу их от... Пидорас, блядь, а! Сука, ну ебаный в рот, ну ты пиздец, ну как так-то, блядь, а?
велик? Нет. Пиздец. Сюда лучше. Что ты за ним стоишь? Что-то, блядь. Пиздец. А также летний хит в исполнении Криса Нормана. Прямо сейчас музыка, понятная без слов. Немного Людвига ван Бетховена в исполнении Ричарда Клайдермана. Элизи на Радио Си. Ой, ой! Нет, там машина больше я ничего не вижу. Там вон машина. Ёбаный в рот! Охуеть! Он уснул, ты видел? Он... Пиздец. Ой, дурандай, ой, блядь. Ёбаный в рот, а. Пиздец. Только я не пойму, за счет чего они. Ну, муж у нее занимается тем, что я поняла. Блядь! Пьяная, позывай. Сволочь. Это дол... Блять. Красноярского края умер в больнице прошедшей ночью. Об этом сообщили в медучреждении. Потом уже авиакатастрофа увеличилась до 11. На полный борт Ми-8, перевозивший вахтовиков из Игарки, упал 26 ноября. На Евро-2016 состоялись заключительные матчи 1/8 финала. Действующие чемпионы Европы испанцы уступили сборной Италии 0-2. На счету Сикторсона. Таким образом, команда страны, чье население в 2 раза меньше Иркутска, выигрывает у родоначальников футбола и выходит в четвертьфинал Евро. Стали полностью известны пары четвертьфиналистов.
だけど向こう側のやつが全部やってくれるから、別に文句は言わないですけどね。だからまあ向こう側にそう言って、ね、埼玉の方にね。緊急通報を開始しました。ヘルクネットに接続しています。データを送信中です。しばらくお待ちください。